Это Ульм, а точнее сразу два. Слева Ульм региона Баден-Вюртемберг, а справа Новый Ульм региона Бавария. Разделяет их Дунай и идеи Наполеона. В общем, сегодня нас ждет много фахверка, местная Пизанская башня, нашествие воробьев и, конечно же, самый высокий собор в мире, который собором не является. Погнали уже наконец-таки съездим на родину Эйнштейна. Этот город был давно в моем списке, но до этого момента как-то не получалось его посетить. И вот наконец-таки свободное время и солнечная погода сложились в единое целое. Погода вообще этой весной просто офигенная. Так, начинаем с кофе и Берлинера, а уже потом будем знакомиться с городом. Покажи мне начинку. Добро пожаловать в Ульм. Город расположен на юге Германии и, на мой взгляд, занимает стратегически удобное местоположение. Отсюда одинаково легко добираться до Франции, Австрии и Швейцарии. Через город проходит железная дорога, соединяющая Вену, Париж, а также автобан, соединяющий две столицы юга – Мюнхен и Штутгарт. Город был основан примерно в 850 году, стоял на пересечении важных торговых путей. Это сильно помогало экономике древнего города. Считается, что в городе проживали богатые люди. Что же касается разделения Ульма, то тут достаточно просто. Изначально это был единый город, но в 1810 году в Париже, не без помощи Наполеона, был подписан очень значимый документ. Документ, который наконец-таки определил границы королевства Вюртембергов и Баварии. И именно этим документом Ульм разделился на два, так как границы королевства в этом месте проходили вдоль реки Дунай. Здесь разговаривают на швабском. Это диалект, довольно сильно отличающийся от Хохдойча, то есть от традиционного немецкого. Но не стоит беспокоиться, если вы владеете общим немецким, здесь вас обязательно поймут. Также не стоит переживать, если вы владеете английским. По моим ощущениям, в Германии каждый второй владеет свободно английским, а по произношению иногда не отличить и от носителей. В общем, стоит не беспокоиться, а стоит учить, это всегда пригодится. А мы переходим к собору, к настоящему шедевру готической архитектуры, который чудом уцелел во Второй мировой войне, ведь по оценкам около 80% города лежало в руинах. И да, это самая высокая церковь в мире на данный момент, потому что знаменитая Саграда Фамилия в Барселоне будет выше, она по плану 170 метров. А пока барселонцы все еще строят, Ульмский долгострой занимает лидирующее место по этому показателю в мире. Его высота 162 метра. Здесь 5 органов, а в полдень по рабочим дням здесь можно послушать концерты классической музыки. Я уже упоминал, что город был богат. Так вот, изначально собор строился на средства горожан, и строили это чудо на протяжении 5 веков. В несколько этапов законченный же вид собор приобрел только в 1890 году. Ульмский собор расположен на Мюнстерплац, большая площадь, которая, как видите, дважды в неделю выполняет роль рыночной площади. Лично я обожаю такие рынки, здесь какая-то своя уникальная и приятная атмосфера. А зимой здесь располагается рождественская ярмарка. И еще одна функция площади – это концертная площадка. К
Кстати, до 1980 года площадь была просто парковкой, а мы перемещаемся к следующей локации, это Рыбацкий квартал. Рыбацкий квартал, так же как и собор, уцелел во время войны. Он расположен на второй реке города Блау, являющейся притоком Дуная. И вот здесь будет обещанная фахверковая архитектура средневековья. Это очень уютный район, здесь множество кафе и приятных узких улочек. А одной из главных изюминок этого района является падающий дом. Это фахверковый дом с элементами готики, который известен тем, что стоит на реке с наклоном в 9 градусов. Отсюда и получил свое название. С 1995 года здесь расположен отель, который попал в книгу рекордов Гиннесса как самый кривой отель в мире. Ночь на двоих в отеле стоит 179 евро. Ну а пока мы гуляем по старому городу, я расскажу о железных воробьях, которые тут повсюду. Говорят, их здесь больше 200. И всему виной нашествие воробьев. Так называлась акция, которая проходила в 2001 году, в рамках которой художники установили 275 воробьев, цель которой была собрать средства с продажи воробьев на аукционе для реставрации и сохранения Южной башни собора. Кстати, по оценкам тогда было собрано около 350 тысяч евро. Ну а воробей, потому что это символ города и отсылка к легенде, по которой бестолковые строители не могли пронести деревянную балку через ворота и уже думали сносить ворота или распилить доски. А позже они увидели, как воробей, столкнувшись с подобной ситуацией, проносил соломинку для стройки своего гнезда, развернув ее вдоль. Вот такая вот кринжовая легенда и не похожая на правду. Но на крыше собора красуется статуя воробья с соломинкой в зубах. А оригинал можно посмотреть внутри в соборе. Кстати, я поздравляю тебя со вторым днем весны. Да, спасибо. Я тебе тоже сразу. Здесь та самая сцена, когда не было бы проблем, да? Купил вот мужик порося, да? Нет, типа, А что у него, брецель в руке? О, всем натерли пятак, и я на труп. Надеюсь, не стану свиньей из-за этого. Следующий пункт нашей прогулки – это башня Мясников, которая получила свое название из-за своего расположения рядом со скотобойней. Изначально это была оборонная башня, входившая в состав старой оборонительной стены города. Башня была построена на болотистой местности, а в качестве фундамента использовались бревна различных пород, которые со временем сгнили, и башня просела с одной стороны. В настоящее время угол наклона составляет 3,3 градуса, что почти не уступает знаменитой Пизанской башне, у которой наклон составляет 3,97 градуса. По легенде, в этой башне, которая в 18-19 веках была использована как городская тюрьма, содержались мясники, которых обвиняли в мошенничестве с колбасами. Когда власти ворвались в башню, палачи стянулись в один угол, опасаясь наказания, и башня от этого наклонилась.
Здание ратуши Ульма было построено в 1370 году, но для иных целей. Это был торговый дом. И только с 1419 года она становится городской ратушей. В 1520 году на восточном фасаде были установлены астрономические часы. Фасады здания очень красиво расписаны местными художниками. Здесь и мифологические сцены на тему мужской доблести, и гербы всех стран и городов, с которыми торговал средневековый Ульм. В ратуше хранится модель летательного аппарата ульмского портного Альбрехта Людвига Перблингера, который считается изобретателем прообраза дельтаплана. В 1811 году портной предпринял попытку пролета через Дунай, но попытка оказалась неудачной. Он упал в Дунай, но был спасен рыбаками и остался жив. Что интересно, что современные исследования доказали, что летательный аппарат был вполне годен для полетов, но не над Дунаем, где нет нужных восходящих потоков. Помимо Ульмского собора, ратуша также соседствует с очень красивым и необычным сооружением в виде стеклянной пирамиды. Это здание городской библиотеки. Оно относительно новое, относительно ратуши или собора, например. Строительство этой девятиэтажки завершено в 2004 году, а высота составляет 36 метров. Как и любое современное сооружение, здесь не обошлось и без критики проекта. Но лично мне кажется, что оно гармонично вписалось в архитектурный ансамбль города. Библиотека была основана в 1620 году. За свою историю она несколько раз перемещалась между зданиями, были и пожары в ее истории, пока она не обрела свой новый дом. Здесь хранится более 1 миллиона книг, включая некоторые редкие и ценные произведения литературы. Это делает ее одной из крупнейших книжных коллекций Германии. Меньше народу стало, значит так, ну вот мы исторически переходим из одного региона в другой. Тут у нас Баден-Вюртемберг, а здесь у нас Бавария. Ничего себе, тут этот Ампельман. Светофорный человечек такой же, как в Саксонии. Здесь вот в Баварии такой. Все смешалось в этом регионе. Здесь все помешалось. Вот так. Перейдя через мост, мы снова оказались в Баварии, в городе Ной-Ульм или Новый Ульм. Как я уже упоминал, под давлением Наполеона в 1810 году западная часть города перешла от Баварии к королевству Вюртемберг. Восточная же часть осталась за Баварией. Некоторое время оба города назывались Ульм, но затем была добавлена приставка «Новый», скорее всего, чтобы избежать путаницу. Город практически полностью был разрушен авиацией во время Второй мировой войны. Здесь располагались важные промышленные предприятия Германии. В целом, Ной-Ульм произвел хорошее впечатление. Здесь классическая архитектура соседствует с современными и инновационными решениями, а урбанистика, на мой непрофессиональный взгляд, образец того, как делать надо. Я упоминал о портном по имени Альбрехт, который изобрел прототип дельтаплана. Это башня в его честь. Основная часть туристических достопримечательностей все же находится на западном берегу, поэтому мы возвращаемся обратно. Конечно же, мы не успели посетить все, что запланировали, поэтому я быстро пробегусь по этим местам. И первое, как ни странно, это город Гюнсбург. Он находится в 20 километрах от Ульма, и здесь расположен один из 8 леголендов мира от легендарной датской компании Lego. Он работает с 2002 года, но сезон открывается только с 16 марта. В общем, будет повод приехать сюда на целый день. Второе место – это музей Ульма, к сожалению, закрыт на ремонт. Третье место – музей хлеба и искусства, работающий с 1955 года, но по субботам, к сожалению, он открыт только до 5. Ну и на четвертом месте это замок Виблинген, который также открыт до 5. В завершение дня зато успели в церковь Святого Георга. Церковь, которая может и не является must-have достопримечательностью, но все же по моим меркам стоит, чтобы посетить. Внутри церковь выглядит очень круто. Здесь проходила служба, поэтому я украдкой снял пару кадров и решил никого не раздражать своими камерами. Церковь построена в 1904 году в неоготическом стиле и соседствует со старым кладбищем, которое по сути выглядит и является парком. Здесь организованы спортивные площадки и беговые дорожки,
А по другую сторону кладбища расположена другая церковь, которая, к моему сожалению, была закрыта. Церковь Павла может похвастаться отличной акустикой и считается концертной церковью, а в дизайне церкви умышленно используются очертания восточной архитектуры. В заключение скажу традиционное спасибо за просмотр, ставьте лайк, если ролик понравился, в комментариях дополняйте меня и исправляйте, если я допустил неточности. Ну и конечно же, путешествуйте, это лучший способ перезагрузиться. Даже несколько часов, проведенных в новом месте, могут принести массу положительных эмоций и впечатлений, которые навсегда останутся в вашем сердце, ну и в ваших социальных сетях. Путешествие не обязано быть грандиозным и дорогим. Иногда однодневные поездки помогают вырваться из рутинных дел, а после уже со свежими идеями вернуться к ним. А на этом все. Это был Ульм. Увидимся в следующем городе.